Вторая серия сериала «Кошелек или жизнь». Вторая серия. Ну, я его подняла. Вот ребенок. Здравствуй, ты тут новенькая? Да, я тут новенькая. Извини, а можно я буду тебе помогать? Она думает. Хоть она мне поможет. Может быть, согласится? Ну да, я соглашусь, пожалуй. Я соглашаюсь. Ты соглашаешься, ура! Просто у меня здесь еще не было друзей. У меня их тоже тут не было, потому что я только приехала. Да, уж понятно. Я уже заметила. Кстати, смотри, какого я ребеночка нашла. Вот ты хорошенький какой. Где ты его нашла? На полу. Он лежал на полу? Да. Да? Ну да. Ну, наверное. Ты его украла? Нет. Да? Нет. Тютя-потютя. Заткнись, малыш. Как ты разговариваешь с детьми? Что вы на меня уставили? Вы отвечаете или нет? Откуда ты здесь? Я появилась и все. Бабах! Бабах? Да, бабах. Бабах. Начинается прикол. Ура, тёлочки, пойдемте ко мне, хоть я тоже тёлка. Ты собираешь тёлок, и ладно, я к тебе. Ура, ты собираешь тёлок, я к тебе. Кто здесь собирает тёлок? Я с ними. Я села. Здесь собирать тёлок, а я тоже тёлка. Можно с вами? Да. Ура! Ты запрыгнула мне на сиськи? Да, извини. Это была вторая серия сериала «Кошелек». Только был в конце прикол. Пока!